Хотите современный интерьер? Вот вам несколько моих советов. Используйте в интерьере не больше 3 оттенков. Мягкую мебель выбирайте простых геометрических форм. Используйте материалы, имитирующие дерево или камень. Текстиль используйте без крупных рисунков и орнаментов. Декорировать интерьер лучше всего рейками, 3D-панелями, керамогранитом, зеркалами и декоративной штукатуркой. Освещение лучше выбирать точечное и в нескольких сценариях. Корпусную мебель, стеллажи и системы хранения заказывайте простых геометрических форм.